One day will come, and the time when every knee will bow, and the time yes, I come back tomorrow. Now the man come. Jesus removed your pain. Mountains are still being moved, and strongholds are still being loosed. And God, we believe it, and yes, we can see it. The wonders are still what you do. В этом служении it belongs to you. Это служение принадлежит Because тебе. We know, потому что мы знаем, when you come, потому, когда ты приходишь, something is happening. Что-то начинает случаться. And you are here. И ты здесь, And на этом we месте. Believe you are here. И мы верим, что ты здесь. And we feel you are here. И мы уже ощущаем, что ты And здесь. We cannot wait. И мы не можем дождаться, What you gonna do что over ты here. Будешь делать в этом служении. And already we give you praise and honor. Мы уже тебе отдаем всю славу и честь. Our Lord Jesus Christ. Наш Господь Иисус Христос. If you believe so, если вы верите в это, shout amen. Прокричите аминь. Give him hand claps. Давайте дадим ему аплодисменты. He is worthy. Он достоин. He is worthy. Он достоин.
Amen. Аминь. Sit down, please, in presence Садитесь, of God. Пожалуйста, в Божьем присутствии. Wow. Я верю, что Бог приготовил для нас сегодня что-то. I believe that God prepared something for us today. Тема моей короткой проповеди сегодня называется. The topic of my short sermon today is called. Нужны сосуды для чуда. We need vessels for a miracle. Для чуда нужны сосуды. For a miracle, there needs to be a vessel. И вы не поверите. And you won't believe it. Какое место я буду Священное Писание читать? You won't believe what scripture I'm going to be reading from this morning. Я уже чувствую, что Святой Дух работает на этом месте. I already feel that the Holy Spirit is moving in this Потому place. Потому что Алекс Петров уже сказал это место. Because Alex Petrov already mentioned this scripture. Четвертая книга Царств, четвертая глава. Second Kings chapter 4. Одна из жен сынов пророческих с воплем говорила Елисею. A certain woman of the wives of sons of the prophets cried out to Elisha, saying, Раб твой мой муж умер. Your servant, my husband, is dead. А ты знаешь, что раб твой боялся Господа. And you know that your servant feared the Lord. Теперь пришел взаимодавец взять обоих детей моих в рабы себе. And the creditor is coming to take my two sons to be his slaves. И сказал ей Елисей. So Elisha said to her. Что мне сделать тебе? What shall I do for you? Скажи мне, что есть у тебя в доме? Tell me, what do you have in your house? Она сказала, нет у рабы твоего ничего в доме, кроме сосуда с елеем. She said, your maidservant has nothing in the house but a jar of oil. И сказал он, пойди попроси себе сосуда. Then he said, go borrow vessels from everywhere. У всех соседей from твоих. All your neighbors. Сосудов порожних. Empty vessels. Набери немало. Do not gather just a few. И пойди запри дверь за собою. Then go and come in and you shall shut the door и behind you. И за сыновьями твоими. And your sons. И наливай во все эти сосуды. Then pour it into all of those vessels. Полные отставляй. Set aside the full ones. И пошла от него и заперла дверь за собою. So she went from him and shut the door behind her. И за сыновьями своими. And her sons. Они подавали ей. Who brought her the vessels. Она наливала. And she poured it out. Когда наполнены были сосуды. Now it came to pass when the vessels were full. Она сказала сыну своему. She said to her son, Подай мне еще сосуд. Bring me another vessel. Он сказал ей, He said, Нет более сосудов. There is not another vessel. И остановилось масло. So the oil ceased. И пришла она и пересказала человеку Божию. And when she came and told the man of God, И он сказал, Пойди, продай масло и заплати долги твои. And he said, Go sell the oil, pay your debt. А что останется, те будешь жить сыновьями твоими. And you and your sons live on the rest. Я хочу сказать сегодня. I want to say today. У Бога есть чудо для God тебя. God has a miracle for you. У Бога есть благословение God для тебя. God has a blessing for you. У Бога есть помазание God для тебя. God has an anointing for you. И в чем Бог нуждается and сегодня? And what God is in need of today. Он нуждается в сосуде. He's in need of a vessel. Куда он может влить это благословение? Where he can pour in this blessing. Куда он может влить это помазание? Where he can pour in this anointing. Куда он может поместить это чудо? Where he can place this miracle. Некоторые люди думают, что чудо и Божье благословение. Something people think that the miracle and God's blessing. Это что-то такое сложное, is something такое so большое. Difficult, something so great. Это только для особенных людей, It's only for special people, которые молятся 24 часа в сутки, that pray 24/7, которые постятся не уставая, that fast without ceasing. Нормально молиться много. It's good to pray Это a lot. Хорошо поститься. It is good to fast. Но чудо гораздо проще. But a miracle is a lot simpler. Чем мы иногда представляем than we sometimes imagine for ourselves. Божье помазание иногда. God's anointing is гораздо проще, чем мы представляем. A lot more simpler than we imagine for ourselves. Единственное, что нужно для Божьего чуда. The only thing that God needs for His miracle. Для Божьего благословения for помазания. For His blessing and His anointing. Это сосуд. Куда он может влить это? Is a vessel where he can pour это it into. Человека, которому он может доверить это. It's a person where he, that he can trust into. Это случай говорит нам. This instance tells об одной семье, of a family, в которую пришли взаимодавцы. Where the creditors came. И они сказали этой маме. And they said to this mother, что мы твоих детей продадим в рабство. That we're going to sell your children into slavery. Сегодня дух этого мира. Today the spirit of this world. Он наполняет наше общество. It fills our society. Он хочет забрать наших детей. He wants to take our children. Он хочет забрать наше He wants to take our generation into slavery. В рабство греха. Slavery of sin. В рабство в наркомании. Slavery of drug addiction. В рабство депрессии. Slavery of depression. В рабство болезни. Slavery of sickness. В рабство алкоголя. Slavery of alcoholism. И сегодня этот дух. And today this spirit. Взаимодавец он приходит по домам. Of creditors goes to houses. И хочет забрать этих людей. He wants to take these people. Вечное рабство. Eternal slavery. И сегодня наше общество. And today our society. Наше поколение. Our generation. Наши семьи. Our families. Мы нуждаемся в чуде. We're in need of a miracle. Мы нуждаемся в свободе. We are in need of freedom. Мы нуждаемся в благословении от Бога. We need of a blessing from God. Мы нуждаемся, чтобы цепи были разрублены. We need of the chains to be broken. Чтобы люди вышли на свободу. So that people can be
be set free. Это место священного писания. And the scripture says. Говорит нам, как Бог может сделать для нас это. Tells us of how God can do this for us. Нам нужно чудо. We need a miracle. Неиману нужно было чудо. Naaman needed a miracle. Неиману нужно было исцеление. Naaman needed healing. А Богу нужна была вода. And God needed water. Которая пришел бы этот Неиман. In which Naaman could walk into. Лазарь нуждался в воскрешении. Lazarus was in need of resurrection. А Богу нужен был человек. But God needed a person. Который бы отвалил этот камень. That would have rolled over the stone. Прокаженные нуждались в исцелении. The lepers were in need of healing. Но Богу нужно было они. But God needed them. Чтобы они сделали усилия. To put in the effort. И пошли и показались к священникам. And show themselves to the high priest. И тогда произошло чудо. And then the miracle happened. Бог желает. God desires. Его чуде. That in his miracle. You and I were partakers in. Чудо просто сам по себе. God does not do miracles хочет, on his чтобы own. Мы с вами. He wants us. Были участниками его чуда. To be partakers Давайте of his miracle. Давайте воздадим славу Богу. Let's give glory to God. Бог желает. God desires. For us. Стали участниками его помазания. To be a part of his anointing. Бог желает. God desires. Мы с вами. For us. Стали участниками его святого духа движения. To be a partakers of his Holy Spirit movement. И вот почему в этом месте. This is why in the scripture. Второй стих написано и сказал ей Елисей. In the verse 2 says Elisha told her. Что мне сделать тебе? What do I do for you? Бог сегодня говорит тебе и ко мне. God is saying to us today. Что мне сделать для тебя? What do I do for you? Что ты мне позволишь сделать в твоей жизни? What will you allow me to do in your life, in your situation, в твоем теле, in your body, в твоей работе, in your job? Скажи мне, что есть у тебя дома? What do you have in your house? Она сказала, нету в твоем доме, в моем доме ничего, кроме сосуда с елеем. She said, your maidservant has nothing in her house but a jar of oil. И он сказал, этого достаточно. And he said, that is enough. Может, сегодня кто-то пришел на это место. Maybe someone came here today. И он говорит, что у меня больше ничего нет. They're saying, I have nothing left. Я почти высох. I'm practically dry. Я почти сдался. I'm practically gave up. Я почти готов отступить. I practically surrendered. Но есть некоторая надежда, которая теплится внутри меня. But there's a little bit of hope that's within me. Есть чуть-чуть масла. There's a little bit of oil. Есть чуть-чуть мира. There's a little bit of peace. Есть чуть-чуть веры. There's a little bit of faith. И пророк говорит, этого достаточно. And the prophet says, that's enough. Этого достаточного для Божьего чуда. That's enough for God's miracle. Сверхъестественное то, что Бог делает. Supernatural that God does. Ему нужен его сосуд. He needs a vessel. Бог сказал, у меня нету проблемы с маслом. God said, I have no problem with oil. Кто верит, что у Бога нету проблемы с маслом? Who here believes that God has no problem with oil? У Бога нету проблемы с исцелением. He has no problem with healing. У Бога нету проблемы с радостью. He has no problem with joy. У Бога нету проблемы с миром. He has no problem with peace. У Бога нету проблемы с благословением. He has no problem with blessing. У Бога нет проблем. He has no problem. У Бога есть одна проблема. He only has one problem. Он ищет сосуд. He's seeking a vessel. Он ищет человека. He's seeking a person. Он ищет ситуацию. He's seeking a situation. Но он может это излить. Where he can outpour свое благословение, his blessing, свое чудо, his miracle, и свое помазание. And his anointing. И я верю, что сегодня люди, которые сегодня сидят здесь, and that the people that are sitting here которые today, смотрят нас, that are watching us, они готовы сказать вместе со мной, they're ready to say with me, Господь, используй мой сосуд. Lord, use my vessel. Используй мою душу. Use my soul. Используй мое сердце. Use my heart. Используй мои уста. Use my mouth. Излей туда свои потоки благословения. I pour the flow of your blessing. I am ready. Вот мой сосуд перед тобой. Here's my vessel before you. Если вы вместе со мной, if you're with me, воздайте славу Богу. Give glory to God. Бог не просто хочет, чтобы мы сидели и ожидали чуда. God does not just want us to sit and wait for something. Бог хочет, чтобы мы занялись и сделали шаг на протяжении по пути к нашему чуду. God wants us to make a step towards our miracle. И этот человек сказал: «Запри дверь за тобою». And this person said, shut the door behind you. И сыновьями твоими. And behind your sons. И наливай во все эти сосуды. And pour into every empty vessel. Полные отставляй. Put when they're full, set them aside. Словами пророк сказал. In other words, the prophet said. Это чудо принадлежит не только тебе. This miracle does not just belong to you. Я хочу, чтобы это чудо. I want this miracle. Принадлежало всему твоему дому. To belong to your entire house. Как сегодня Алекс говорит. As Alex said today. Твои дети будут вовлечены в это чудо. Let your children be a part of this miracle. Пусть твой дом будет вовлечен в это благословение. May your home be a part of this blessing. Пусть все, что ты имеешь. May everything that you have. Они получат масло святого духа. Let them receive the oil of the Holy Spirit. Они получат этот святой елей. Receive this holy oil. И все, что есть в твоем доме. Everything that's inside your house. Будет частью моих чудес. Let be a part of my miracle, a part of my blessing, a part of my breakthrough. Hallelujah. Hallelujah. Я не знаю, как вам. I don't know about you. Но мне уже хорошо. But I already feel good. Писание говорит. And the scripture said. Они подавали ей, она наливала. They handed to her and she poured out. И пошла от него. And when and she went from him. И заперла дверь за собой с сыновьями своими. And she shut the door behind her and her sons. И когда наполнены были сосуды. And when the vessels were full. Она сказала сыну своему. She said to her son. Подай мне еще сосуд. Bring me another vessel. Вы видите, как первое чудо воскресило ее надежду. You see how the first miracle resurrected her hope. Вначале она была подавлена. At first she was pressed down. Вначале она сказала, взаимодавцы приходят. At first she said the creditors are coming. Моих детей забирают. They're taking my children.
children. Но вдруг она сделала шаг на Божьего чуда. Suddenly she made a step towards God's miracle. Вдруг то, что было внутри ее, suddenly она what was дала within Богу. Her, she gave to God. И вдруг она увидела, чудеса стали происходить. And suddenly she saw that miracles began один to happen. Сосуд наполнился. One vessel was ее filled. Вера стала расти. Her faith began to grow. И она в такой азарт вошла. And she ended at such a получать place Божьи чудеса. Where she received God's miracle. Еще тащи. So give me another one. Еще тащи. Give me another one. Эй, того соседа не посетил. Hey, you didn't visit that neighbor. Пройди в тот дом. Go to that house. Набери у него. Gather from them. Пойди в Ванкувер Молл. Go to Vancouver Mall. Приди на работу. Go to your work. Возьми у них сосуды. Take their vessels. Чудеса происходят. Помазание приходит. Божья слава сходит. Божий Дух Святой наполняет. Давай еще, давай еще, давай еще. Уже эти дети работают. Соседи работают. Траки с этими сосудами поступают к ней дом. Trucks of these vessels come to her home. Она уже не знает, куда девать. She doesn't know where to put it. Уже 10 рядов этих кувшинов. Just 10 stacks. Она входит в азарт. Vessels. She goes into this state. Когда мы делаем шаг на пути Божьего помазания. We make a step towards God's anointing. Когда мы делаем шаг на пути Божьей воли. Make a step towards God's will. Когда мы опустошаем наши сосуды для Него. When we empty our vessels for Him. Когда мы говорим, Бог наполняй нас. We say, God, fill me. Вдруг Бог начинает действовать в нашей среде. Suddenly God begins to move in our midst. Вдруг Бог начинает что-то делать. God begins to do something. И мы входим в азарт. And we get into this state. И мы говорим, я еще на эту поездку поеду. We say, I want to go on this. Я еще с тем человеком встречусь. Я тому скажу про Христа. Давайте мне сосуды. Давайте сосуды. Где эти сосуды? Мы убегаем наперед. Мы убегаем на улицу. Мы ищем эти сосуды. Масло доступно. Исцеление доступно. Спасение доступно. Где эти сосуды? А, ты сосуд. У меня есть елей. Для тебя мы начинаем выливать в другого, третьего, пятого человека. Аллилуйя. И вдруг она говорит своим пацанам. Давайте еще. Give me more. Где еще один трак? Where's another truck? Где еще один грузовик? Where's another truck? Они говорят, нет больше. They said, we don't have any more. Вот это последний. This is the last one. И масло остановилось. And the oil stopped. Как только мы as soon as we перестаем двигаться в Божьей воле, stop moving in God's will. Как только мы перестаем as soon as we stop давать Ему свои сосуды, giving Him our vessels. Как мы только перестаем as soon as we stop искать Его помазание, seeking His anointing. Как только перестает это литься через нас, as soon as it stops pouring through us, то вдруг это масло останавливается. Suddenly this oil stops. Вот почему некоторые христиане this сегодня, is why some Christians today, они говорят, христианство, оно неинтересно. They say Christianity is not interesting. Оно скучно. It's boring. Ничего не происходит. Nothing happens. А может быть, просто однажды maybe it's because once мы перестали искать эти пустые сосуды. We stop seeking these empty vessels. Просто однажды, maybe once, наши сосуды, которые мы имеем, the vessels that we had, они стали заполнены чем-то другим. They became filled with something else. И Божьего масла, and God's oil, оно не может быть помещено в мой сосуд. Can no longer be put in our vessels. Там всего много другого. Because there's lots of other там junk. Много разной грязи. It's different junk. Там много всякой информации. Different information. Там много всякой депрессии. Different depression. Там много всякого непрощения. Different lack of forgiveness. Там много всякого немира. Different lack of peace. У Бога нет проблемы с маслом. God does not have problem у него with проблема с сосудами. He has a problem with и он приходит ко мне. And he comes и to тот me. Сосуд, который раньше был пустым and для the него. Vessel that was empty for him. Тот сосуд, который он много мог наливать the раньше. Where God could pour into вдруг он видит, он уже полный. Suddenly he sees that it's already full. Он полный не им. Full not он by полный him. Не то, что от него. Not full by what's он не полный him. Не его масла. Not full of his oil. Какая-то горечь внутри. Like this envy inside, непрощение. Some lack of forgiveness inside. Сосуды, God is seeking these vessels to do His miracle. Чтобы произвести свое пробуждение. To do His breakthrough. Кто из вас был хоть раз в магазине? Who here has ever been in a store? Вау, три человека. Wow. Я посоветую вам. Three people. У вас буквально через дорогу есть Vancouver Mall. Across the street there's Vancouver Mall. Если вы ни разу не были в магазине, if you've never been in a store, сходите туда. Go to the Vancouver Mall. Ну, допустим, мы пошли в продуктовый магазин. Let's assume you went to a grocery store. Нам нужно купить 10 килограммов картошки. And you want to buy 10 kilograms of potatoes. 5 килограммов морковки. 5 kilograms of carrots. Лука и все другого. Onions and everything else. И вы приходите в магазин. And you come to the store. И говорите, там большая какая-то эта куча картошки. And there's this pile of potatoes. И вы говорите, мне 10 килограмм. And you say, I need 10 kilograms of potatoes. Они говорят, убери. They say, take it. Вы пробуете взять. You try to grab it. Все вываливается из рук. Potatoes are falling down. А там говорят, да, еще 5 килограммов морковки не забудьте взять. And then you say, oh yeah, I need 5 more kilograms of carrots. И вы говорите, слушайте, дайте мне кулек. And you're saying, listen, give me a bag. Потому что без кулька. Because without a bag, я не могу это унести. I cannot carry this. Кто верит, что когда мы набираем что-то, who is that when we gather something, что емкость или кулек очень важны в магазине? That the bag or the volume of a bag is very important in a store. Я всегда, когда захожу в магазин, every time I come into the store, я никогда почти вначале не беру тачку. In the beginning, I usually almost never grab a cart. Я думаю, ну я возьму там вот чего-то маленькое хлеб. I say that I'm going to grab some bread. И все, я захожу туда. And that's it, I walk in. Слава Богу, что Марк всегда со мной ходит. Praise God that Mark is always in the store with me. Уже потом, когда у меня руки полные, I see that when my hands are full, уже вываливается. Everything's falling out. Я говорю, слушай, I say, listen, Марк, тащи тачку. Mark, bring a cart. Кто из вас? Ну, все из вас были в ресторане. Okay, who here has ever been in a restaurant?
И когда мы заказываем чай, when we order tea, кто-то говорит, дайте мне чаю. Who here says, give me some tea? И вам чай приносит так вот на ладошке официант. And they bring the tea that's cupped in their hand. Выливает ваши ладошки. They pour it into your cup. Вы знаете, как мы говорим? You know what we say? Дайте мне чашку чая. Give me a cup of tea. Потому что когда вам подают чай, because when you give tea, важен не только чай. It's not just the tea is not the only important part. Горячая вода с заваркой. The hot water with a tea bag. Кто верит, что сама чашка тоже важна? Who believes that the cup of tea is also important? Потому что какой бы ни был хороший чай, because no matter how good the tea is, если бы не было этой чашки, if there was no cup, вы бы не смогли его попить. You would not be able to drink this правда tea. Правда или нет? Right? То же самое для Божьего помазания. Same thing with God's anointing. Оно есть. It's there. Оно горячее. It's hot. Оно сильное. It's powerful. Оно влиятельное. It's influential. Но для того, чтобы снабдить этот мир, but in order to edify this его world, помазанием, his anointing, его чудесами, his miracle, Богу нужен сосуд. God needs a Боже, vessel. Нужна эта чашка. He needs this cup горячего его помазания, of his hot anointing, чтобы снабдить этот мир to fill the earth своим благословением. With his blessing. И он говорит, дай мне твой сосуд. He says, give me your vessel. Я хочу использовать его. I want to use it. Чашка очень важна. The cup's important. Или, к примеру, кто из вас любит пиццу? Who here loves pizza? Я знаю, пицца это вредно. I know pizza's bad for you. Иногда неплохо, знаете. But sometimes it's okay. Моя жена уже машет головой. My wife's showing no. Я не рекламирую пиццу. I'm not advertising pizza. Но представляете себе? But can you imagine for yourself? Если вы позвонили Domino's Pizza, if you call Domino's Pizza, и вам привозят домой под дверь. And they deliver it to your door. Вы открываете дверь. You open the door. И вот этот человек вот так вот держит пиццу в руках. This person's holding pizza like this. И он говорит, ну извините, у нас коробки все кончились. He said, sorry, we ran out of boxes. Мы кончили все коробки, а вы пиццу все равно заказали. We ran out of boxes, but you still ordered the pizza. Ну, коробка же не важна, правда же? The box is not important. Ну, вы же не будете есть коробку. You're not gonna eat the box. Кто из вас есть коробку? Who here eats the box? Пицца, вот это важно. The pizza is important. Ну, пожалуйста, вам пиццу. Here's the pizza. Вы говорите, слушайте, а почему это все падает у тебя на ноги? And you're saying, listen, why is the pizza falling apart? Колбаса упала. The pepperoni's falling. Сыр потек. The cheese began to flow. Вот вам пицца. Вы here's говорите, слушайте, the pizza. You're saying, listen. Хоть какую-то коробку у вас есть? Give me some box. Не, коробка не важна. Коробка no, the box is not коробка. Important. The box is just a box. У нас не было коробки. We didn't have any boxes. Да что там на 30 центов всего стоит? What do you mean, just 30 cents a box? Вы говорите, заберите эту пиццу. And I said, take away this pizza. Без коробки мне эта пицца не нужна. I don't need this pizza without the box. Amen. Amen. Казалось, это простая коробка. As if it's just a simple box. Но вы не можете накормить другого человека. But you cannot feed other people. Если эта пицца не будет в коробке. If this pizza is not in the box. То же самое с Божьим помазанием. Same with God's anointing. Оно всегда вкусное. It's always good. Оно всегда работает. It's always working. Оно всегда исцеляет. It's always healing. Оно всегда в действии. It's always in movement. Оно всегда приносит исцеление. It always brings healing. Но Богу нужна коробка. But God needs a box. Богу нужен сосуд. He needs a vessel. Который сказал, Господь, это я. Who said, Lord, this is me. Pour into me. Благослови мою семью через my это. Family through this. И не только меня. Not just me. Но мое общество. My society, мою церковь, my church, мой город, my city, твой Святой Дух, your Holy Spirit, но мой сосуд, but my vessel, используй для твоей славы. Use me for your glory. Amen. Amen. Так это произошло. This is what happened. Пророк говорит ей, подавай сосуды. The prophet said, give me a vessel. И стали подаваться сосуды. And they began to hand him vessels. Я помню, у нас позапрошлое воскресенье была проповедь. I remember two Sundays ago we had a sermon. О том, что Богу нужен сосуд. That God needs a vessel. Богу нужно тело. God needs a body. На этой земле. On this earth. Чтобы делать свои дела. To do his work. И Бог ищет для этих сосудов. And God is seeking for these vessels. Которые говорят, Господь, я готов. I say, Lord, I'm ready. Используй меня. Use me. Я очищаю себя. I cleanse myself. Я опустошаю себя. I empty myself. Для тебя. For you. Чтобы твоя слава. For your glory. Она наполняла мою жизнь, чтобы твое помазание приходило ко мне. У Бога Святой Дух. God has a Holy Spirit. Но для того, чтобы легально оперировать на этой земле, мы слышали позапрошлое воскресенье. But in order to legally operate on this earth, we heard this two Богу weeks ago. Богу нужен был сосуд. God needed a vessel. Богу нужно было тело. He needed a body. Чтобы официально принести спасение на эту землю. To officially bring salvation onto this earth. Дьявол приходит украсть, убить и погубить. The devil comes to steal, kill and destroy. Он приходит нелегально. He comes illegally. Он как вор, он крадет, он like обманывает. Like a thief, he steals and he lies. Но Иисус Христос. But Jesus Christ. Он спасение на эту землю. He salvation to this earth. Принес легально. He brought legally. На основании Божьей истины. On the basis of God's truth. На основании Божьего слова. On the basis of God's word. Бог так повелел. God commanded it so. Он отдал эту землю во владычество человека. He gave this earth to the authority of man. Он дал тебе и мне. And he gave us. Но враг нелегально пришел. But the enemy illegally came. И он украл все это. And he took all of this. Поэтому Богу нужно было опять прийти на землю. This is why God needed to come on this earth again. В теле или в сосуде человека. In the body or in a vessel.
vessel of a man. И он искал, через кого он мог принести это спасение. And he was looking for people through whom he could bring the salvation. Who could be a part of the salvation. И он нашел один сосуд. And he found a vessel. И это была Мария. And this was Mary. И он сказал, Мария. He said, Mary, можно я использую твой сосуд? Can I use your vessel? Какое-то время, for a certain time, чтобы принести спасение для человечества. To bring salvation to humanity. И Мария имела чистый сосуд. And Mary had a pure vessel. Она чисто ходила пред Богом. She walked in a purity before God.